Здравствуйте, уважаемые телезрители. Мы продолжаем наш разговор с Муратом Мусабаевым. Цикл наших телепередач называется «Уроки космофилософии» или «Познай самого себя». Сегодня у нас в гостях социальный мастер, публицист, автор книг «Теория чистого государства», проект «Новый Кыргызстан», также «Теория чистого государства», проект «Основы космофилософии», «Манифест чистого государства», «Конституция для народа» и «Уроки космофилософии. Познай самого себя». Мурат Мусабаев, добро пожаловать на нашу передачу. И также сподвижник Мурата, человек, который, как мы здесь договорились, защищающий интересы вас, телезрителей, Михаил Стародубов. Добро пожаловать. На прошлой передаче мы с вами вели разговор о священных книгах, о Торе, о Библии и о Коране, и об единстве, о полезности этих святых священных книг. Сегодня мы с вами будем разговаривать о Торе. Как вы в прошлый раз сказали, это по-кыргызски или по-тюркоязычно Тура. И о Торе, и о том, как в нашем обществе оно должно служить человечеству. Пожалуйста, слово вам. Поскольку мы на прошлых уроках с вами подошли к такому пункту, что Бога никто не видел, и в Писаниях сказано, никто его не может описать. И уложить его в какую-то формулу на самом деле невозможно. Но есть ключ, и этот ключ, он прямо в самом начале Библии. Почему? Потому что человек сотворен по образу и подобию Бога. Следовательно, не познав тайну человека, просто даже невозможно приблизиться к пониманию идеи Бога. А поскольку мы говорим о том, что нужно познать тайну человека, по сути дела, каждый сидит и он понимает, что он человек. Значит, надо познать самого себя. И я бы хотел сегодняшнюю передачу начать опять же, со священного Корана, сура 56, неотвратимое событие. Аяты 61 и 62. 56 сура, неотвратимое событие, аяты 61-62. И я хотел бы, чтобы неважно, это атеист или это, допустим, человек, позиционирующий себя иудеем, христианином, буддистом, мусульманином, неважно, или там индуистом, чтобы дружелюбно отнеслись к этому и поняли, мы все раскрываем ключи. И здесь сказано, коль мы одну из ваших форм решим сменить подобную другою и снова воссоздать вас в виде, кой вам доселе был неведом. Поистине известно вам о первой форме сотворения. Так что же об этом вам не поразмыслить? И мы как раз сейчас поразмыслим об этом, как это сказано в Коране. Что же вам об этом не поразмыслить? Получается, что каждому, и вам, и мне, и кому угодно, известно о первой форме сотворения. И если мы возвращаемся к Торе, а человек создал Адама. Адам и есть та первая форма сотворения. Значит, эта форма, в которой мы сидим, она не первая форма сотворения. А первой формой сотворения является только Адам. Теперь здесь, Мурат, еще один вопрос. Мы все как бы продукт советского государства. Нас учили по теории Дарвина, что человек как бы перешел с обезьяны. Как быть с этой теорией? Тогда, если мы возьмем за первооснову эти священные книги, как быть тогда теорией эволюции? Куда она денется? Я хотел бы Мы должны отказаться от него или как? Давайте с этого начнем. Во-первых, теория Дарвина, это не то, что человеку просто пришло в голову, эволюция видов, и потом человек пришел определенным образом. На самом деле я хотел бы, чтобы она у нас в плане есть, эта теория Дарвина, но я хотел к ней подвести
И, возможно, она на каком-то уроке, там, может быть, это 7-й, 8-й урок, мы подойдем к ней, чтобы мы не спешили. Потому что если я сейчас забегу вперед, мы можем некоторые вещи упустить, и потом людям будет непонятно, как это происходит. Есть вещи, которые, допустим, сейчас, как все равно, что, скажем, говоря о высшей математике, да, ребенку в 1 классе, который должен только арифметику учить, он не поймет, он будет слушать, слышать, но не будет понимать, о чем идет речь. Точно так же этому предшествует алгебра и начало анализа. Алгебре и начало анализа предшествует арифметика. И вот я хотел бы, чтобы мы шли вот по пути, и потом для людей, для некоторых это уже сам собой ответ откроется, в том числе и о теории Дарвина. А сейчас бы я хотел вот именно обратить, мы будем идти, мы вернемся к этой теории. Поскольку мы говорим о первой форме сотворения, я возвращаюсь всех к Новому Завету. К Новому Завету относятся не только 4 Евангелия, а Деяния апостолов относятся, Откровения, послания апостола Павла, Петра. Вот, то есть, вот это я хотел бы сейчас обратить внимание. Первое соборное послание апостола Павла к Коринфянам. Вот здесь он говорит: «Отрезвитесь, как должно, и не грешите. Ибо к стыду вашему скажу, некоторые из вас не знают Бога». Это он говорит людям, ну, на тот момент, если даже вот в обычных категориях, которые занимаются Святым Писанием. Как сегодня бы он сказал священнослужителям, имамам, там, попам, сказал бы, неважно, ламам, да? Раввинам, да? Раввинам, тем, которые занимаются Священным Писанием. И вот здесь он говорит: «Отрезвитесь, как должно, и не грешите, ибо к стыду вашему скажу, некоторые из вас не знают Бога». Но скажет кто-нибудь: как воскреснут мертвые, и в каком теле придут? Безрассудный. То, что ты сеешь, не оживет, если не умрет. И когда ты сеешь, то сеешь не тело будущее, а голое зерно, какое случится, пшеничное или другое какое. Но Бог дает ему тело, как хочет, и каждому семени свое тело. Не всякая плоть такая же плоть, но иная плоть у человеков, иная плоть у скотов, иная у рыб и иная у птиц. Есть тела небесные и тела земные, но иная слава небесных, иная земных. Иная слава солнца, иная слава луны, иная звезд, и звезда от звезды разнится в славе. Так и при воскресении мертвых сеется в тлении, восстает в нетлении, сеется в уничижении, восстает в славе, сеется в немощи, восстает в силе, сеется тело душевное, восстает тело духовное. Так и написано: первый человек Адам стал душою живущей, а последний Адам есть дух животворящий. Но не духовное прежде, а душевное, потом духовное. Первый человек из земли перстный, а второй человек Господь с неба. А здесь же сказано об Адаме. То есть Адам, то, что мы называем духом в себе. А для простоты понимания, чтобы человек все-таки наконец-то понял и сказал, понял и сказал: а что такое дух? И мы на прошлом уроке сказали, чтобы вы понимали, это ваше подсознание. Это ваша сверхъестественная сфера сознания. И вот это первая форма сотворения, о которой говорит Коран священный. Это есть Адам. Для нас это сфера подсознания. Но Адам в каждом человеке чем отличается? Он совершенно не отвечает на местоимение «я». Адам, к нему применимо местоимение «мы». Вот поэтому с точки зрения нашего эго, а это уже крайняя плоть, мы находимся в крайней плоти. И то, что мы называем вот, крайней плотью, вот, она не появляется без деятельности того, что называется Адам. Бог сотворяет Адама. Поэтому Адам, почему, скажем, в Евангелиях, да, к Иисусу Христу обращаются к Господи, Господь. А здесь в каждом из нас подсознание есть Господь с неба в нас, который отвечает на вопрос «мы». Кстати, весь священный Коран, если вы заметили, написан от «мы». Это говорит о том, что в принципе знание, то, что заложено в Коране,
в сфере подсознания у нас является абсолютным. Это наше знание, по которому мы живем. Но весь вопрос заключается в том, что почему мы, используя все возможности подсознания, начиная, как я говорил, от дыхания, кровообращения, обмен веществ, то есть триллионы операций за короткие промежутки времени, как в самом совершенном компьютере происходят, а мы не понимаем. Находясь на позиции «я», то есть от эго-действия, мы не понимаем то, что является «мы». Если даже сейчас мы бы говорили о вообще проблеме, вот сегодня включи телевизор, проблема в Сирии, проблема на Донбассе, проблема у берегов Северной Кореи, санкции против России, там Европарламент, еще что-то. То есть происходит столько масса событий, которые мы считаем настолько важными, что кто-то сегодня бы даже переключил передачу, послушать вместо этого, там, допустим, какую-то аналитическую передачу. А на самом деле в аналитической передаче, это, о чем бы они ни говорили, они будут говорить только в границах горизонтальных причинно-следственных связей. Они никогда не найдут ответа на эти вопросы до того, как они не решат вот эти вопросы. Если бы сегодня хотя бы мы краешком прикоснулись к пониманию «мы», у нас бы ни одной проблемы, которая сегодня и на протяжении веков, по крайней мере обозримой истории, не было бы. Вот даже если кто Евангелие текст знает, там в одном месте есть такой момент. Одна женщина страдала там 12 лет кровотечением. И вот она, придя в храм, она говорит, если даже я краешком прикоснусь к одежде Христа, исцелюсь. И когда он проходил с апостолами, мы будем через ключи рассматривать. Не просто сюжетную часть, а именно через ключи. Она к краешку прикасается и исцеляется. И он поворачивается и говорит ей, дерзай, черь, вера твоя спасла тебя. Вот это как раз он олицетворяет, как мы уже говорили, чтобы еще раз вернуть, и чтобы люди поняли, да, это семейство Имрана, сура 3, аят 59, мы рассматривали. Поистине пред Богом Мессия Иса, Иисус, Адаму подобен, которого он сотворил из праха, потом ему сказал он будь, и стал он. И вот с этой точки зрения, да, подсознание хотело бы обратиться к человеку, к «я». То есть мы обратиться к «я» и, значит, какой-то контакт. Мы с «я», потому что мы связаны с Богом. Оно от Бога исходит. А «я» с этой стороны, да, не идет через «мы». И вот, когда некоторые возмущаются, говорят, как это так, они поклоняются Иисусу Христу, почему? Да даже в Торе написано, что как это, вернее в Евангелии, как это ты, будучи человеком, показываешь себя Богом. А он им говорит, не я ли, не в книге ли написано, я сказал, вы боги. В этом смысле каждый человек с точки зрения подсознания, он Бог с маленькой буквы. С точки зрения самосознания он полубог. Если мы даже с индуизмом сравним, да, есть парабраман, это как абсолют, то, что мы называем Творцом. Есть Брахман, есть Вишну, есть Шива. Применительно к вам это то же самое есть сознание, подсознание, Брахма. Да? Вишну это самосознание, поэтому Вишну полубог. И Шива. А Шива это двойственный разум. Это как раз Каин и Авель, играющий Шива. Он тоже полубог. Так вот, внутри нас мы всегда начинаем цепляться за слова. И у нас возникают какие-то агрессии. Мы начинаем доказывать друг другу, наша религия, ваша религия. Как может быть религия ваша или наша? Если она одна единственная. Как могут быть пророки ваши и наши? Просто метафоры разные применяются. И вот на фоне вот этих метафор у нас начинается война на почве религии, на почве Бога. Вообще-то вот разночтение, оно часто получается. У нас четкое понимание слов, вот, которым мы пользуемся. Иногда действительно происходит путаница. Вот одно вы понимаете так, Миша понимает по-другому, а я еще по-третьему понимаю. Из-за этого как вот добиться, чтобы все люди четко понимали те слова, которые в священных книгах? Вот как вы этого добились? Я вам так скажу. Если бы мы все, каждое «я» подходило к Священному Писанию с точки зрения «мы», вот тогда бы разночтений не было. То есть мы условно с правой стороны смотрели, мы смотрим с левой стороны. А с левой стороны это эго, я.
Поэтому каждое, вот эго по принципу живет таким, есть я, а есть не я. И все, что не есть я, должно стать мной. То есть это демоническая сила, демоническое начало, она как и вот капитал. Вот если я, например, воспринимаю так, для меня капитал эго, капитализм это эгоизм. А эго живет по принципу поглощения. Если вы даже возьмете природу движения капитала, то всегда крупный капитал поглощает мало. И даже в жизни, вот просто возьмем пример, муж с женой. Мы же навязываем друг другу. Вот ты живи моими интересами, моими представлениями о жизни, живи моими взглядами на жизнь, моим мировоззрением. Мы навязываем мировоззрение жене, допустим. А она тоже же пришла откуда-то, она тоже я, и она говорит, нет, подожди, а с какой стати? Да? Она ему навязывает свое. И вот происходит взаимное влияние такое. Вот пример приведу без названия имен. Буквально вчера, да, вот одного человека посадили там по скандальному делу, и обнаружится, что у него там гражданская жена. Приезжает та жена, которая лет 5 назад уехала за границу. Она вернулась, и когда ей сказали родственники, вот как, она говорит, а кто я ему теперь? И для нее это важно, кто я. Раз у тебя гражданская жена, там, оказывается, еще что-то пошло, да, она не смотрит с правой стороны. Для нее важно, и вот это отношение эго как раз. И вот теперь я требую своих прав. Нет, подождите, объясните мне. Он тогда должен отказаться от той, объясниться в этой ситуации, и мы начинаем выяснять отношения. И вся наша жизнь, начиная от вот этих выяснений, кто я ему такая теперь. И вот, например, отношения Соединенных Штатов и целого континента западного. Это одно и то же, просто масштаб отличается. Отношения там, допустим, головной Украины там, с юго-восточной Украиной. Это то же самое, только это в масштабе. А как же мы можем разобраться и решить конфликты на какой-то политической почве? Ну мы же даже, понимаете, подписываем международные какие-то договоренности, конвенции, да, какие-то меморандумы подписываем. Подписываем и сами же его нарушаем. Почему? Да потому что, вы понимаете, если взять эго, природу эго, это разрушение. Вот я здесь вчера буквально такую заметку написал себе. Дьявол детерминирует суть разрушения. Но чтобы было что разрушать, необходимо создать объекты будущего разрушения. Поэтому исторически периоды созидания сменяются периодами разрушения, которые мы относим к прихотям и амбициям исторических личностей. Тогда как через эти личности проявляет себя один и тот же дьявол, одна и та же сила. Рассуждения о роли этих личностей в истории человечества оставляют за кадром главного организатора приливов и отливов в истории. Его сила именно в том, что в его существовании никто не верит или, по крайней мере, сомневается. И вот мы хотим назначить виновных. А вот если бы в истории не появился там Сталин Иосиф Виссарионович, возможно, было бы так-то, да не было бы никак. В этом мире происходит только то, чему случиться должно. И не происходит того, чего случиться не должно. Вот мы шли То есть к вам, все это предопределено? Конечно, предопределено. А вот вопрос большой стоит, мы дальше будем рассматривать. Как появляется пространство в нашей реальности и время? Кто создает эффект времени и эффект вот этой реальности? К этому имеет отношение каждый человек. Вот сейчас лежит на диване, не хочет слушать даже этой передачи, заткнул уши ватой, но он имеет отношение к феномену того, что мы называем время и пространство. Я сейчас вот маленький чуть-чуть в сторону отведу. Каждая душа, ну, хочет или не хочет человек, она ищет Бога. Она ищет связи с Богом. Особенно добрая душа. Она задает какие-то вопросы внутри себя, и какие-то ищет ответы. Да? И вот в Евангелии, я еще раз говорю, Библия, да, это набор книг. Начиная от Пятикнижия Моисея, дальше книга Иисуса Навина, даже книги Судей, книги пророков, да, и так далее. Теперь дальше Новый Завет, он продолжает. Это Евангелие 4 и послание, все. Последней книгой этого, да, ну, более открыто. Если, скажем, я Библию называю абсолютными ключами, это мистическое учение, это глубоко космогонические смыслы, но которые можно было передать только через метафору каких-то притч. Все. Но здесь притчи не имеют значения внешнее. Тут вообще нельзя рассуждать категориями историческими, географическими. И вот когда я даже вот некоторые передачи так иногда обращаю внимание, пытаются найти ковчег Ноя, где он был.
Пытаются найти какой-то народ исторический, где он существовал, кто кому что сделал. Да это вообще имеет третье значение. А мы от эго ковыряемся именно вот в этих вещах. Кто какую роль сыграл, кто к какой национальности относится. Но на этом религия заканчивается. Религия в другом месте находится. И вот здесь я хотел бы сейчас зачитать один момент, чтобы вы... Вот эта добрая самарянка, к которой Иисус подходит и как бы просит у нее в Самарии воды. Это Евангелие от Иоанна, глава 4, стих 9-14. Он ей говорит: если бы знала дар Божий, и кто говорит тебе, то ты сама бы просила у него, а он дал бы тебе воду живую. Женщина говорит ему: господин, тебе и почерпнуть нечем, а колодец глубок. Откуда же у тебя вода живая? Неужели ты больше отца нашего Якова, который дал нам этот колодец, и сам из него пил, и дети его, и скот его? И Иисус сказал ей в ответ: всякий пьющий воду сию возжаждет опять. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот уже не возжаждет вовек. Вода, которую я дам ему, сделается в нем самом источником воды, текущей в жизнь вечную. Итак, подсознание есть тот самый источник живой воды внутри человека. Яков оставляет символическим 12 коленам Израиля знание. Вот Тору, закон Тора. И они назидаются в нем. Они вот как бы как приходят как к колодцу и черпают. Вот символический колодец — это источник знания. И вот они черпают, но каждый раз, даже изучая одну там часть Писания, человек возвращается, и все время вроде бы находит второй смысл, третий, пятый, 20, и он жаждет опять. А он говорит, есть источник внутри каждого человека, поскольку он символизирует Адама, через себя олицетворяет этого духа, да? Поэтому, как сказано у него, Господь с неба, да? В каждом человеке. Он здесь говорит: я тебе дам источник воды, который внутри тебя находится. Источник воды живой, ведущий в жизнь вечную. И вот здесь есть, он говорит, да, в этом же Евангелии, глава 12, стих 44-45. Верующий в меня, не в меня верует, но в пославшего меня. И видящий меня видит пославшего меня. И вот когда мы начинаем от «я» рассуждать, не от «мы», а от «я» рассуждать, мы говорим: а как это так? Ну вот там родился Иисус Христос, человек, мы начинаем в телесных категориях рассуждать. Что это такое, верующий в меня? А кто он такой? Вот возмущение в части мусульман. Почему вы его Богом сделали? Да речь-то не о нем идет, и он не о себе говорит. Он олицетворяет в каждом, в том же мусульманине, который придет, подсознание. И он говорит: когда ты познаешь меня. То есть подсознание. Да, подсознание или дух, что мы называем человек. Когда он говорит: когда ты познаешь меня, ты познаешь пославшего меня. То есть раскрыв тайну человека, ведь Адам человек, правильно? Обобщисленное. Ты познаешь тайну Бога, пославшего меня. И вот это пославшее меня потом воплощается вот в это крайнее тело. Существует до рождения человека на земле, возвращается в исходное состояние, возвращается снова сюда. И вот очень много есть таких вещей, которые я в свое время, подходя к этому от эго, я не понимал. Ну, к примеру, он говорит: не судите, да не будете судимы. Ибо каким судом судите, таким и будете судимы. Какой мерой мерите, такой и вам будут мерить. И вот я рассуждаю в границах рождения и смерти, я говорю: нет, подождите, да что это за истина? И я, допустим, Евангелие отложил. Я знаю много людей, которые живут, судят, ну прекрасно живут, до конца дней, в богатстве, в славе. Они кого-то судят, кого-то осуждают. Соответственно, я вижу такое. Я вижу действительно праведных людей. Они никого не судят, они в бедности, в нищете живут, они мучаются. И, ну, как бы, я говорю: ну как это может быть истина? А между тем это истина. И вот две позиции во мне боролись. Ну как так? Здесь действительно истина. А глаза мои мне говорят, что да нет, это неправильно. Такого быть не может. Вот он прекрасно живет. Или сказано: поступай с другим так, как ты хотел бы, чтобы поступали с тобой. И не делай другому того, чего бы ты не хотел, чтобы сделали тебе. И вот я думаю, ну надо же, да?
Эти люди есть, которые вот так живут, а есть люди, которые по головам ходят. По головам. И они нас окружают, они, самое главное, нами управляют. И деньгами управляют, и политикой, и во всем мире так происходит, и мы тогда не видим справедливости Бога. И тогда в нас возникает сначала маловерие, а потом атеизм. Мы говорим, да нет, нету Бога. Не говорите мне, да? Почему? Потому что через «я» вы никогда не поймете. У вас будет восприятие плотское, горизонтальное. Вот даже символ крест, он существовал вообще задолго до того, как появилось на этой земле понимание индуизм, буддизм, иудаизм, христианство, ислам. Это символ горизонтальных и вертикальных причинно-следственных связей. Когда мы находимся в горизонтали, мы видим мир только от рождения до смерти. Все. И вот мы говорим, ну как это так? Не суди, да не будешь судим. Как это так? Поступай с другим так, как хочешь с тобой, иначе я поступаю, а мне наоборот на голову там выливают, там ушаты помыл. Я сделал, и у нас уже даже как бы антитеза выработалась. Не делай добра, не будет зла. Мы говорим благими намерениями, да, маститься в дорога в ад. Это как бы антитезы, отрицающие вот этот закон. Но есть вертикальные причинно-следственные связи. И вот если взять закон Тора, где сказано око за око, зуб за зуб, космогонию этого посыла извратили. То есть это просто как месть. Все понимали, что надо спрашивать с другого, натворил на око, оком ответь, на зуб натворил, зубом ответь. Здесь вообще это не имеет этого смысла. Это имеет смысл только вертикальных причинно-следственных связей. А почему? Я объясняю. Это закон равновесия. И любая душа, ну мы называем это человек, сотворивший что-то на этой земле, он, когда вернется в первородное состояние Адама, как в Евангелии сказано, к престолу Бога, он снова должен сотворить. Поскольку это мы, для того, чтобы воплотиться здесь, сначала Адам должен, как духовный мир, отразиться в материальном мире. Он должен создать самосознание. Вот если мы, например, не можем же масло намазать, если нет хлеба, значит, назовем условно, самосознание — это тот хлеб, на который можно намазать масло, который мы называем личность. И только при возникновении личности, мы можем там икрой посыпать, это будет наш двойственный разум, Каин и Авель. И только наличие вот этого Каина и Авеля, двойственного разума, дает возможность, это все мы, до того, как родиться здесь. Этот процесс постоянно возобновляется, но когда он приходит, возвращается в крайнее тело, через чресло родителей, тогда он как раз-таки жил и судил. И вот он траля-ля, траля-ля, вот я вам нарисовал точку, да, и вот по кругу. Ты вернешься, если чертишь круг, куда? В эту же точку, только с другой стороны. И вот мы живем. Вот я живу, кому-то в лицо плюнул, кому-то пинка дал, у кого-то отобрал, кого-то обманул. Я каждый раз создавал точку, как узел. Но я вернусь к нему с другой стороны. И пока этот плевок в лицо не заберу, пока пинок в зад не получу, вот это и есть око за око, зуб за зуб. Вот тогда человек, когда люди жили до того, что мы называем историей, да, до исторических времена, они жили как раз по законам космофилософии, по законам Тора, по законам равновесия во Вселенной. И в этом понимали истину. Их с пеленок изучали, говорили, не ешь лишнюю конфету, потому что в будущей жизни, возможно, не будет этого. Не бери лишнего, не груби никому. Почему? Потому что каким судом ты судишь, ты когда вернешься, будешь таким же судом. И вот тогда... Это евангельский посыл, он раскрывается в полноте с точки зрения космогонии. Ах, вон оно что. Царь Соломон о чем говорит? Есть время разбрасывать камни, есть время собирать камни, есть время смеяться, будет время плакать. Опять же, в текущей жизни мы скажем, да, это ерунда. Это ерунда хотя бы по той причине, что вот он живет, разбрасывает камни, живет и ничего. А этот собирает, и ничего. Да нет. Ты здесь разбросал камни, пинка дал, в лицо плюнул, еще что-то сделал. Но когда ты ушел, вернулся, а там же, как мы с вами говорили, 0 разделить на все комбинации, созданы прошлой личностью, впиталось, все превратилось в 0. Обновление идет, как обновление идет, вот листвы каждый год. И вот когда обновление, поэтому вы не помните, хотя в подсознании, как жизненный опыт, память об этом сохраняется. Вот как в Коране сказано, что это скрижаль, Лаухуль махфуз, сокровенная, и никому она не раскрывается. И вот когда создается новая личность, она приходит, и как раз
там, где она разбросала камни, она будет собирать эти камни. Там, где она смеялась очень весело, сегодня очень многим весело живется. Они сидят и говорят о правах человека. Да? О каких правах человека? Вы говорите о правах эго. И наше эго требует самовыражения. Один хочет голым стоять, проповеди читать, второй там гей-парады осуществлять. И вот как только, почему мы говорим «познай самого себя»? Когда вы разделите в себе реально то, что есть вы, и ваше эго. Вы же всего требуете самовыражения для эго. И вот эго хочет богатства, эго хочет красивее выглядеть, эго хочет первое место на конкурсе красоты занять. Эго хочет там секса, каких-то там извращений, все. И если мы живем, человечество, только руководствуясь интересами и пониманием эго, мы развращаемся. Мы этот мир к катастрофе ведем. И самое главное, наибольшим потенциалом эго обладает кто? Политики, крупные бизнесмены. Ну, каждый обладает эго, конечно. И вот эта категория людей управляет миром, ведет процессы, они у нас там в политической власти. Не потому, что я их люблю или не люблю. Я всегда хочу сказать, ребята, вы сначала должны некоторые фундаментальные вещи понять. Если вы не поймете фундаментальные вещи, здесь будет одно и то же повторяться. Вот я одному политику сказал, как же ты собираешься преодолеть бедность? Вот у тебя в программе преодолеть бедность. Ну это протест против Бога. Вот значит люди жили как в прошлом. Жили очень жирно. А как сказано, да, в одном из величайших хадисов, да, если, говорит, весь мир захочет тебе помочь, он тебе поможет только в той части, в которой это предопределено тебе. Или если весь мир захочет причинить тебе зло, он причинит тебе его лишь в той части, в которой это тебе предопределено. Теперь ты говоришь, это все сжечь, а хотя называет себя мусульманином. И говорит, а вот мы там со своей партией какой-то преодолеем эту бедность. Как же ты преодолеешь? Как же ты себя называешь мусульманином, или христианином, или иудеем? Ты Писания не понимаешь, ты сути не понимаешь и собрался вместе со своим руководителем, сатаной. Что собрался? Исправить? Да ты не исправишь никогда. А что нужно сделать, чтобы исправить? Что? А исправить... Какова должны быть его действия? А его действие заключается в том, чтобы перестать суетиться. И сначала, вот я бы, например, это шутка, конечно. Но он сказал, а вот он примерно такой вопрос задал. Ну а как же? Я говорю, ну, например, за одно только желание во власть, вот что ты хочешь к власти, ну, надо тебе дать лет 10 тюрьмы. Он удивился, за что? Я говорю, ну, за твое эгоистическое желание быть выше всех. Это первое. Второе, чтобы у тебя было время там посидеть 10 лет и подумать. Если ты через 3 года одумаешься и скажешь, нет, я раздумал, я не хочу быть депутатом, министром, никем, пусть тебя условно досрочно выпустят. И вот 10 лет ты должен постигать, что есть что. Почему? Ты не знаешь ни природу денег, ни природу, да ты самого себя не знаешь. Ты знаешь только свое «я». А кто ты есть на самом деле с точки зрения Бога, с точки зрения мироздания, ты понятия не имеешь. И вот мы должны вот эту крайнюю точку, да, которая называется «я», воплощенная в теле, мы должны строить жизнь, исходя из понимания вот этого «я». Эгоистичного «я». Это, по сути дела, демон в человеке. Вот мы на следующем уроке будем с вами рассматривать 12 колен Израиля. Что он подразумевал под этими 12? В каждом человеке эти 12 колен есть. 12 уровней телесного самосознания, поднявшись только на которые, когда объединив их в одно, человек только начинает прикасаться к разуму. И вот как раз как та в храме женщина прикасаться вот к краюшке, к поле вот этого знания, великого знания. И наша цель объяснить всем, кто будет смотреть эту передачу, не будет, дойдет дальше. Мы должны показать, что на самом деле религии не бывает две, не три тем более. Религия вся была одна. Бог был один, единобожие. А то, что мы называем иудаизмом, христианством и исламом, мы так назвали, это просто есть продолжающиеся как бы школы одного и того же вероучения. Но мы его разделили на три. А в силу того, что мы через эго к нему идем, что тут удивляться, если мусульмане разбились там на 73 части?
Если христиане на более чем 1000 сект, если иудеи раскололись, если буддисты раскололись на алмазную лотосовую сутру, там, а дальше еще там сект, тоже, мама, не горюй. И индуизм тоже разбился на секты. То есть люди отошли от того космофилософского понимания этих значений и стали судить от «я». И вот если люди судят о Боге от «я», то он у каждого является только в границах его убеждений. И вера человека не может быть больше того, в чем он убежден. Понимаете? А это и создает эффект чего? Многобожия. И вот именно против этого многобожия весь Коран, все Евангелие, весь Новый и Ветхий Завет, против вот этого многобожия. Против того, что у каждого человека. Вот я хочу сказать, если бы даже сказали, а вот ты формулу Бога составь, поверьте мне, 7 миллиардов человек было бы 7 миллиардов формул. 7 миллиардов формул. То есть каждый, не говорить, вот они говорят, мы находимся в одной, допустим, неважно, секта там, свидетели Иеговы или там адвентисты седьмого дня. Но и у вас даже будет, у каждого своя формула. Точно так же, если взять в мирской плоскости, политическая партия. Ведь априори мы подразумеваем, что политическая партия это некий такой союз единомышленников. Да никакого там единомыслия нет. У каждого просто собственные интересы. А раз интересы собственные, значит они эгоистичные интересы. И вот собрание эгоизмов мы называем политическая партия. И даже в системе, видите, мы как с одной сферы переходим в другую, потому что они настолько взаимосвязаны. И вот несколько групп эгоистов говорят, а мы политические партии, мы будем представлять ваши интересы. А в мире вот такая система демократии, система представительства. Иначе, как вот через политические партии, нельзя. Ну как вы себе представляете, да? Даже если будет 3, 4 или 8 партий, да? У нас сейчас 200 с лишним партий. Ну, я беру просто парламентский, да? То есть там 4-5 групп эгоистов собрали коллективный эгоизм, да они внутри одной партии не смогут там прийти к единомыслию, к миру, понимаете? А между собой никогда не найдут общий язык. И тем не менее они пытаются выражать интересы общества, отвечать социальному запросу. То есть здесь, значит, мы должны уйти от эго, да? Конечно. Мы должны прийти Сначала к мы должны понять, что это такое. Коллективному, то есть к понятию «мы». К понятию «мы». Да. Да. Иначе у нас как бы изменения в нашем обществе не будет. Конечно, не будет. Ни в одном причем. А вот как добиться этого, чтобы эго не работало, а работало вот коллективное «мы», сознание, самосознание «мы»? Вот в любом случае, да, для того, чтобы понять, что огонь жжет, до него надо дотронуться. Такая мудрая Ну, мы пословица. дотронулись, да? Да. Для того, чтобы обгорели сказать, там, что да. дальше? Во-первых, у нас нету культуры, да, понимания, что такое я в человеке, то есть эго. Что такое рассудок, потому что эго действует в рассудке, символически Каин. Есть символический Авель, который проявленный наружу стал Сифом. Они объединены, и то, и другое объединены в чреве того, что мы называем самосознание, или Ева символически. Самосознание является производным чего? Подсознания, духа. Ну, как ребро вытащено оттуда. Вот это все существует. То есть человеческий Каин, эгоистичное я, существует еще до рождения. Это предфизическое состояние. Вот мы с Мишей только шли сюда, и вот он говорит, вот, к примеру, там мы заговорили аборты, женщины, да. Вот представь себе, я ему говорю, почему запрещают аборты, да? А потому что я твое существует еще до того, как здесь родиться. А соответственно испытывает весь комплекс. Вот, вот мы каплю обратили в сгусток жеваное мясо, это все я уже присутствует. И вот на этапе 2 месяца или 3 месяца его начинают вышкабливать. Он испытывает весь комплекс страхов. Это все равно, что возьми сейчас нормального, здорового человека и начни его вышкабливать. Вот эти все страхи он испытывает. Понимаете? Вот это я. То есть весь комплекс страхов, потому что там уже весь этот комплекс есть. И вот теперь женщина сделала за жизнь 5 абортов. И вот 5 раз, 5 попыток, когда будет сформировано уже самосознание, Ева внутри себя создаст как раз ментальное тело разума, оно раздвоится, создастся я, и вот на этапе погружения в чье-то материнское лоно, пока его не вышкаблят ровно
5 или там 6 раз, око за око, зуб за зуб, пока она не уравновесит во Вселенной вот как бы положение, никто не имеет права нарушать равновесие и гармонию во Вселенной. Если кто-то считает, что ему это сойдет с рук, ну подсознание, ну ладно бы подсознание жило в Америке, а ты жил здесь, подсознание это то, что в тебе. Это начало человека, это Адам каждого человека, это дух. Правое полушарие головного мозга. Левое это есть отражение рациональной сферы, это самосознание, на основе которой возникает наш рассудок и разум. Мы должны эти вещи понять. Вообще, я как-то пришел к ужасу, да, что на эти вопросы ни в одном храме не отвечают. Ведь на самом деле атеизм и маловерие возникает только от того, что приходят, а ему рассказывают, а вот ты вот так себя веди, а потом ты попадешь в рай или в ад. Но если никто не может, как мы говорим, никто не видел Бога как реальность и не может его сказать, то кто видел эту реальность, может утвердительно доказать реальность рая и ада, а в силу того, что если ты в этом не убежден, ты не будешь бояться Бога. Ты будешь грешить спокойно, причем и делать, но весь вопрос заключается в том, подсознание, это сфера, это, я не знаю, все компьютеры в мире соберите, это будет только протез. Сама идея интернет, это всего лишь протез искусственного интеллекта, который пытается имитировать интеллект естественный, которым является ваше сознание и самосознание. Вот эту сеть миллиардов нейронов, которые действуют в вашей голове, давая энергетические информационные потоки у вас. Вообще вот йоговисты, да, в йоге там сознание, разум, да, разделено на несколько аспектов. Они это разделяют, и вот, например, будхи это интеллект, да, потом аханкара, там это идентичность вот этого интеллекта, потом манас это хранилище памяти, и вот чита это чистый как бы разум, нет там никакой памяти, без никакой это, и вот в этой чите, что мы проживаем и нарабатываем опыт, там что-то делаем, то есть наполняем память. Вот это йоги вот так распределяют. А вот как это вот в Коране, вот в Библии, там, в Торе, что-то, как это объясняется или как это? Ну, я понял. Если там применяется такая терминология, категориальные понятия, да, то как это отражается здесь? Но вот я уже частично затронул, да, если мы говорим о брахмане, как о правом полушарии головного мозга, то, что мы называем подсознание или дух, да, то Вишну это самосознание, это левое полушарие, да, это полубог, на основе которой личность, да. Потом играющий Шива, да, это двойственный разум, который возникает, это рассудок и разум. Это тоже категория Адам, Ева, Каин, Авель, дальше еще идут погружения различные. Просто эти аспекты описаны. Я хотел бы, да, я очень много знал, сам изучал очень долго индуизм, буддизм. Весь вопрос заключается в том, что мы когда погружаемся в эту терминологию, вот как вы сказали, чита, да, будхи и так далее, и в конечном итоге человек заблуждается. Почему? Он все равно же от я идет. От эго своего идет. И он даже вместить не может, потом эта идея теряется, он закрывает и говорит, ну, например, если даже взять абсолютно, вот Бхагавад-гита, да, там она вся построена, да, это всего лишь такая, скажем, корневая часть Махабхараты полностью. Это вот часть, в которой описано все. А все остальное, да, учение индуистское, оно о Бхагавад-гите. И вот когда там описывается разговор, символический разговор Арджуны с Кришной, так это два символа. Кришна это и есть подсознание, неосознаваемая часть, которая абсолютно исходит, вот как от света от солнца исходит, так же, а Кришна это и есть разум человеческий, ой, вернее, Арджуна. И вот разговор разума с подсознанием, вот как здесь, да, сказано, я дам тебе источник воды, если бы ты знала дар Божий, да, вот рассказать, да, подсознание это дар Божий, в каждом человеке он находится. И вот здесь это тоже символика, это в каждом человеке Арджуна разговаривает с Кришной, как вот эта добрая самарянка ищет связи с Богом, да. Каждый человек из нас, это и есть разговор разума с подсознанием.
Но обратная сторона разума в телесном, это уже начинается рассудок, это начинается я. То, что мы показали змеям. Да? И вот все наши суждения, почему у нас, я хотел бы сказать, да, вот у нас объявлено, да, светское государство. Даже вот мне не нравится, когда говорят государство светское, корни слова свет, светское это свет. Свет это есть разум в человеке. А если мы отделили церковь от государства, то есть мы религиозное знание считаем таким факультативным, побочным, ненужным. Но если даже взять такие вещи, как психиатрия, психология, да вообще любую науку, они же все в любом случае есть так или иначе проявление того же, детерминация просто по направлениям религиозного знания. И вот просто вопрос заключается в том, как мы можем это знание подать. Если мы начнем, конечно, а вот мы там мусульмане, маутуридитского масхаба, там такого-то толка, а мы те, мы, конечно, детям голову заморочим и скажем, лучше тогда не надо. Вот поэтому космофилософия – это единый взгляд, это тот уровень, с которым вы видите все единство этого и отсутствие противоречий. И тогда это примиряет, и тогда люди понимают, что, слушай, атеист, индуист, там, буддист, это все, оказывается, одно и то же. Это вообще об одном и том же. То есть, когда мы можем объяснить. Поэтому я очень многим говорю, а не надо, вы будете мучиться. Вам тоже каббалист скажет, когда бина впадает в малкут, происходит то-то, то-то. Но есть вещи, простой язык. Почему мы космофилософию говорим? Об этом просто невозможно, чтобы человек этого не знал. Потому что мы представляем собой дух и душу, то есть энергоинформационную структуру. Дух – это энергия, душа – это информация. Или сознание и самосознание. Значит, в основе энергии или духа является чувство. Это мир чувств. Человек это знает. И мир мыслей. И вот соединение мира чувств и мыслей, отцовское и женское начало. Вот вчера только шел и вот говорил с человеком, вот он говорит, вот как в человеке происходит, допустим, какие-то вот он поел и там удовольствие получил, или там выпил, удовольствие получил, или там в бане помыл, неважно, все удовольствия. Я говорю, ты бы не знал вообще, что такое есть удовольствие, наслаждение, если бы это не было взаимодействия мужского и женского начала. То есть взаимодействие мира чувства и мира мысли, мужского и женского начала, вот оно и создает эффект того, что... А ты живешь в принципе для чего? Ты ищешь впечатлений. Даже если ты машину покупаешь или дом строишь, ты всего лишь навсего в конечном итоге, суть, ты впечатления ищешь, чтобы потом обрадоваться чему-то. Но все мирские впечатления, они, говорю, временные. Ну купил ты машину, ты радуешься, ну пусть 3 дня. А через неделю ты уже ее продать хочешь, по большому счету. И радость твоя была невелика. И вот все это сохраняется в нашей глубинной памяти. Вот в исламе есть уникальная вещь такая, как бы пророк учит, делит на 2 составные части. Ирадатуль кауния и ирадатуль шария. То есть в ирадатуль кауния возникает вообще наша потребность в вере. Возникает наш, допустим, приход в веру, изучение каких-то вещей. Да? Там 5 столпов ислама, это, соответственно, пятикратный намаз, омовение, садага, значит, пост в месяц Рамазан и хадж в Мекку, да? Но это ирадатуль кауния. Это все на этом уровне. То есть это вхождение в материальную сферу сознания. А есть еще духовное, это ирадатуль шария. А вот ирадатуль шария это ключ, вообще сердце ислама, да? Надо познать, что такое предопределение. Предопределение, да, это судьба. А судьба в корне слова судьба это суд. Тогда вопрос стоит, как это так? Человек родился. Ведь мы же все равно понимаем себя вот с момента рождения матери, когда-нибудь мы умрем. Но мы никогда не разберемся. А почему тогда на моих плечах судьба? За что, спрашивается? И вот как раз мы вот с Мишей часто разговаривали на эту тему, я ему объяснял. Ну, если смотреть с точки зрения горизонтальных причинно-следственных связей, я бы примкнул к стану атеистов. Ну, просто примкнул, законно и обоснованно. Я бы всех послал к чертовой матери, тех, кто религию проповедует. И я бы элементарно говорил им, ребята, ну, извините меня, да, почему, условно, один должен в Бишкеке родиться, сыном президента и на Гелендвагене разъезжать, а второй там куска хлеба досыта не ел, зимой обуви не имеет. Ну, с какой такой стати это должно быть?
Почему одна должна быть красавица писаная, мужики валяются у ее ног, а вторая вот ну, не такая, она не смотрит на нее уже, и она страдает там всю жизнь там. Почему один сильный, а второй слабый? Поэтому я бы сказал, не радуйся сильный и не плачь слабый. Не возносись, не гордись, красавица, и не унывай, уродка. Ибо все это предопределено вашими прошлыми воплощениями. Вот весь Коран, начиная от слова «плодитесь и размножайтесь», вот первый посыл Бога, чему? Плодитесь, создавайте плоды. А что такое плоды? А плоды это вот тело. И размножайтесь. И до самого конца. Мы с вами будем вот эту тему развивать еще на протяжении 2-3 лет. В разных уроках. Показывать конкретно через Писание, что там именно об этом сказано. Ведь если взять Авраама, пророка, как столпа иудаизма, ислама и христианства, в исламе так вообще сказано, что кто вере Авраама не следует, тот является безумным. Почему Бог Авраама назвал своим другом? И каким истинным, каким откровением внутри себя приходит Авраам, что это создало основу потом 3 вот этих вероучений. Да потому что он, как и мы с вами, сидел внутри и скорбел. И говорил: Господи, да вот как любой человек, он говорит: ну и что толку в этой жизни? Ну зачем это все? Ну собираю я деньги, ну живу, ну на самолете езжу, ну в сауне моюсь, ну в шампанском купаюсь, ну зачем? Рано или поздно ты мне это дал для чего? Чтобы я просто попробовал и в конечном итоге помер? Ну дам я своим детям, они начнут воевать за наследство. Не дети, так внуки. Эти еще будут помнить, а те, и потом в небытие все канет и как бы кончится. И его это не удовлетворяет, он этим мучается. И он внутри, как раз, как я, приходит к разуму. Потому что об этом только разум может размышлять. Я это не нужно, он как бы эгоистичен, ему Бог не, вашему я на самом деле Бог не нужен. Бог нужен разуму. А разум символизирован кем? Авелем, который убит. Голос которого вопиет, кровь которого вопиет из земли. Где земля? Вот она. Он вопиет, глаз вопиющий в пустыне, мы не слышим. И вот тогда возникает удивительный момент. Пророк Исаия, все его знают. Иудеи, христиане, мусульмане. Ведь ключевой момент, который в Новом Завете повторяется, да? Он говорит: род прелюбодейный ищет знамений. Но знамений не будет им дано, кроме знамений пророка Иона, пробовавшего в чреве кита 3 дня. Еще он говорит: род прелюбодейный, и глазами будет смотреть и не видеть, и ушами будут слушать, но не слышать. И ведь это происходит сейчас, вот прям здесь и сейчас. Вот человек идет и кричит: за что мне это, Господи? Я такой хороший, а вот мой сосед такой, а почему вот ему 7 лет, а он такой больной или там несчастный, а вот этому 80 лет, а он вот такой мерзавец. И он будет глазами смотреть и не видеть. Почему? А потому что он не знает о вертикальных причинно-следственных связях. Он не знает о том, что есть время разбрасывать камни, он как раз собирает эти камни. Он не знает, что есть время смеяться, есть время плакать. И вот он плачет, потому что для него реальностью является только горизонталь, граница рождения и смерти. И для него рассказывается сказка, что вот здесь родившись, потом он в какой-то рай попадет или в какой-то ад. Во-первых, вот как я вам говорил на прошлом уроке, знаешь, как в раю, как будто он с командировки прибыл с рая. И вот это вот невежество, я не знаю, как это назвать вообще, блуд ума выдавать за религиозное знание. Там нет религиозного знания. Это все, что нас вводит в заблуждение, это от сатаны, от эго. И у нас сегодня вполне успешно по всему миру, я не знаю, столько сект развелось, и каждый говорит об истине. Ты кому это говоришь, и ты о чем говоришь? И тогда я людям говорю: да не слушайте вы их, вот он ваш учитель, вот здесь. Обратитесь, сказано, да, обратитесь ко мне, страждущие и нуждающиеся. Это Иисус говорит как бы от подсознания. И я, говорит, возьму ваше бремя на себя, ибо бремя мое легко, и иго мое не тяжело. Он говорит: обратитесь ко мне. И в исламе сказано, что только обращающемуся. То есть мышление это всегда это разговор с самим собой. Конечно. Человек должен задавать вопросы себе и находить ответы в себе опять, да? Да. Вот так это понимать. А Миша, как вы думаете, у вас есть вопрос к Мурату? Вот вы сейчас сидите молча, слушаете, и о чем-то же вы тоже
задаете вопрос себе или как там? Конечно, как бы вопросы задаю, да, и больше, конечно, этот вопрос больше связан, наверное, с верой. Как бы, как все-таки, если мы говорим о религии, да, как поверить, потому что я, например, больше отношусь все-таки к атеистам, наверное. Потому что действительно, как бы, как познать Бога, да, и потом нас, грубо говоря, пугают, да, как бы раем или адом, по большому счету, то есть. Но Ну, в атеист- нашей жизни, я понимаю, есть, грубо говоря, уголовный кодекс, есть еще какие-то, есть нормы морали, да. Как бы вот тем, чем мы, то есть вот не вмещается, грубо говоря, в меня именно понимание, то есть, во что же мы должны поверить? Вот Потому что рассуждая от, как Мурат говорит, от своей телесной, да, то есть я себя не ощущаю ни в прошлой жизни, ни в будущей. Я ее не понимаю. Я вот понимаю, что вот я сейчас живу. Здесь и тут, да? Да, вот я нахожусь данное сейчас на время. передаче, Вот. разговариваю с вами. Ага. Вот у меня основной вопрос, который идет как бы по ходу разговора, это именно вот этот. То есть, вот Мурат в принципе ответил на этот вопрос, что я ищу, наверное, знамения. Как бы, но да. я знамения не вижу. Каким образом я должен прийти к этой вере? Вот у меня, наверное, вот это основной вопрос. Вот я сейчас, Миша, попытаюсь ответить, да. Современному человеку, да, нужно говорить в современных категориях, так, чтобы он понял. Поэтому даже когда апостол Павел, да, вот он говорит, по данной Божьей благодати мне, я обладаю многими языками, говорит, но предпочту говорить, говорит, простыми словами. Потому что если я буду говорить, а стоящий передо мной, вот как ты, да, не назидается, что тут толку от моих знаний. Я лучше скажу 5 простых слов, но чтобы сидящий передо мной, вот как там в том случае стоящий, да, назидался в вере. И вот сегодня сидят люди, которые не читали там Шекспира, они понятия не имеют. Даже вот ближайшую историю, они там не знают, кто такой Ленин и дальше. И им это ставят в вину и говорят, вы там перестали Чехова читать, вы пишете диктанты с ошибками, вы там много-много-много. Вот я защищаю эту сторону, вот ваше поколение, и вот позже сюда, да, поколение Next. Я бы сказал, слушайте, дорогие мои, вы начитались и Пушкина, и, я не знаю, от Гомера, там, и Аристотеля, вы все это знаете. Почему же вы тогда привели, почему вам оно впрок не пошло? Почему не в коня корм? Почему вы все стали докторами экономических наук, а экономика в кризисе? Почему вы все стали политологами, а политическая система в кризисе? Вам эти знания помогли? И сейчас бы я сказал, а у них есть сегодня новые такие ключи, через которые они могут познать, и скорее и познают прозрение сейчас. Сегодня есть информационные технологии, через которые человек может понять. Вот ты можешь себе представить, как и любому телезрителю, чтобы вы сели, и там в компьютере была какая-то игра. А вы можете себе представить, чтобы эта игра не являлась программным продуктом? Нет, она конкретный продукт программы, правильно? По условиям ее, там, допустим, какой-то танк едет, там, или еще какое-то препятствие. Вы играете, должны перепрыгнуть. Вот право свободы, воли и выбора заключается стрельнуть, не стрельнуть, прыгнуть или не прыгнуть в жизни точно так же. Поступить так или иначе. Поэтому в сказках было сказано, добрый молодец подошел к камню преткновения, а там сказано, направо пойдешь, коня потеряешь, налево пойдешь, смерть найдешь. Ну, то есть всегда выбор. Свобода воли и выбора как раз и заключается в том, что человек может выбрать вправо и влево. Но вопрос в другом. А почему эта ситуация вообще появилась? Ну, условно так скажем, вот кому-то было суждено в этой жизни попасть на войну, а кто-то не попал. Даже когда там заявление написал добровольцем, он не попал. Он не прошел это испытание. Кому-то надо было пройти испытание, допустим, разводами, а кто-то женился и всю жизнь прожил вместе. Кто-то разорением, допустим, обогащением, а потом разорением, а кто-то нормально прожил, не обогатился. И вот это разнообразие судеб человеческих, такое изобилие разнообразия судеб человеческих, которые мне, когда я с атеистической точки зрения, когда я отсудил в границах рождения и смерти, для меня говорило об одном: Бога нет. Потому что если бы он был, он бы вот здесь исправил, потому что говорят, Бог любящий, а вот здесь где он любит? Он ребенок мучается. Мы хотим видеть да, справедливость. и вот этот вот самый главный вопрос. Причина нашего атеизма и маловерия заключается в том, что мы не видим справедливости в этом мире. Этот мир, по большому счету, под небом, для человека, который видит мир в границах рождения и смерти, он несправедлив, а если он несправедлив, то Бога нет.
Но опять же в Писании сказано, что Бог каждую секунду творит на земле справедливость. И вот если бы вы, вот сейчас мне удалось бы вас поднять на какой-то уровень, и вы увидели, что вот здесь отрезающий ухо, да, вот здесь ему режут ухо. Только там он был Ивановым, а здесь он Булкин. И вот сказали, это справедливо. Оказывается, он вот здесь жрал, как, я не знаю, там не вмещалось, 3 горла жрал, а вот здесь он голодает и куска хлеба. А, вот оно, око за око, зуб за зуб. Они же уже через пишут. А вот он разбросал камни, собирает. А вот он, оказывается, смеялся, и он плачет. И тогда с высоты, вот откуда с позиции мы смотрели люди, с позиции космофилософии. Тогда они принимали. Они действительно, если с ним что-то случалось, он говорит, вот мы говорим, самые главные качества добродетели верующего человека – это смирение и терпение. Когда ты знаешь, что ты свое получаешь. Вот в псалмах Давида, да, в свои сети попал. Свои яму вырыл и сам же в нее попал. А Соломон, Экклесиаст Соломона с чего начинается? Он говорит, встает солнце. И заходит солнце, и стремится, и идет заход. И возвращается солнце, чтобы снова идти. Солнце стоит на востоке, стоит на западе. Но возвращается солнце, чтобы снова идти. Все реки текут в море, он говорит. Но море не переполняется. И возвращаются реки, чтобы снова течь. Но мы же от «я» понимаем в телесных категориях, географических, исторических. Тогда я бы задал вопрос вот любому человеку и сказал, послушай, это знает любой ребенок, что солнце на востоке садится, на западе, встает, на западе оно садится. Но если это знает любой, ну зачем это писать в Библию и еще с золотыми, там, я не знаю, золотой главой, да, мудрости Соломона, да, получается. Я знаю, что ветры кружатся и возвращаются на круги своя. Это знает пятиклассник, который изучает географию. Он знает, что и реки. А ведь здесь духовный язык. Это язык метафоры, язык сердца. И вот Соломон, как демонстрация, символ уровня человеческого разума, пришедшего к тому, чтобы осознать вот то, о чем я говорю, он говорит, душа ваша подобна солнцу, которое восходит на востоке и идет на запад. Но возвращается, чтобы снова идти. Опять же, плодитесь и размножайтесь. Потомство твое будет бесчисленным, как звезды на небе, как песок на морском берегу. Дальше он говорит, душа ваша подобна рекам, которые текут в море. А море символизирует телесное самосознание. И возвращается, чтобы снова течь. Душа ваша подобна ветрам. И вот когда ты переходишь в этот контекст восприятия, да, вот только тогда ты говоришь, слушай, вот он лаухуль махфуз, вот он как раз то, что является, вот здесь сказано, да, вот как раз у меня перед рукой, сура 3, семейство Имрана, аят 7 гласит, да, он от себя послал тебе святую книгу. Одни аяты в ней несут открытый смысл, собой являя как бы матерь книги, другие скрыты в толковании своем. И вот мы когда заходим вот в эту сокровенную, скрытую часть понимания, да? Когда мы говорим о матери книги, вы должны понять, да, это материальная основа книги. Вообще, я хотел бы вот сейчас вам уникальный пример привести. Как-то я смотрел передачу, да, Евгений Евтушенко, на мой взгляд, произнес стихотворение вообще. Какое стихотворение? Оно состоит всего лишь из одного слова. Из одного слова. Но все стихосложение, уверяю вас, отсюда началось. И вот оно звучит так. Мать, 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 тьма, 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 мать, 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 мать. Одно слово мать, как манас, осман. Манас, манас, манас. Вот здесь тьма, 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 мать, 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 мать. И вот это говорится о том, что наше самосознание, материальный мир, да, корень слова материя, вот мы говорим дух и материя, в корне слова материя матерь или мать. Это материальная основа человека. Вот точно так же в этой книге есть материальная основа, а есть духовная основа. И когда мы только постигаем с точки зрения материального смысла и радатуль кауния, мы никогда не поднимаемся до того, чтобы понять предопределение. Мы просто этого не поймем. На удивление, да,
Просто, видимо, просто тоже мне предопределено было. Я с таким количеством людей встречался, которые на духовном пути были, которым я вначале ставил пятерки, там, десятки, я думал, они прям вообще чего-то. Потом литература эзотерическая, ну тоже взял, читал, говорю, ну они же там знают все. И когда в конечном итоге как-то это все стало одним, я понял, что оттуда надо извлечь нечто, что понятно каждому. Вот человек сам по себе, он и есть книга, он и есть Библия. В нем есть абсолютный комплекс знания и понимания. И даже если бы он жил на необитаемом острове, не встретил за свою жизнь ни одного муфтия, ни одного там протоиерея какого-нибудь, ни одного раввина не встретил, он все равно имеет все в себе для того, чтобы познать свою взаимосвязь с Вселенной. И все равно бы, если бы он правильно познал самого себя, он пришел бы к тем же выводам. И если бы он пришел в этот мир и нашел самых, как скажем, такой представителей духовенства, он бы обнаружил, что он даже выше их стоит с точки зрения понимания. Почему? Потому что ему никто не мешал. Ему никто не направлял в ту сторону или в ту, и не, тем более не ввел его в какое-то заблуждение. Вот проблема в том, что нас всех вводят в заблуждение. И при этом с такой уверенностью это делают. А я как раз очень многим бы сказал, как раз, когда человек, допустим, ну просто верит или не верит, там вот живет простую жизнь, он на себя как бы хотя бы не берет ответственность за другого, он голову не морочит. А ведь тот, кто объявляет себя учителем Слова Божьего, он на себя берет ответственность. Почему? Потому что он уже не только за себя отвечает. Ведь если бы меня спросили, а что является самым большим грехом на земле? Кто-то сказал бы там людоедство, убийство, кто-то бы сказал массовое убийство, массовое там пожирание людей. Я сказал, нет. И все-таки есть грех, который больше всех этих грехов вместе взятых. Этот грех заключается в том, других, да? Да, этот грех заключается в толковании того, о чем ты не имеешь ведения. Это самый большой грех толковать. И если тебе не дано, не открыто это, а ты взялся улемом быть или кем-то там толкователем, а потом от плоти, от эго заявил. И самое главное, везде подкрепил, что наша вера, это вера. А вот у них вера это не та. Наш Бог это вот. А это все туда-сюда. А кто ему толковал это все? Только часть рационального полушария, в котором эго доминирует. Вот и все. Мурат, давайте, значит, на этой ноте сегодняшний разговор закончим. Уважаемые телезрители, вот, как вы поняли, мы пытаемся познать каждый сам себя. Наш проект также называется «Познай самого себя». На этом наш сегодняшний разговор пришел к концу. До следующих встреч.